Насобирал я довольно-таки много веток. Вот сейчас несу. Снимаю кривовато, потому что я еще и в руки собрал немного. Вот, иду. Ветки несу, сказали ветки нести. Вот так сидит тут. Как сидел, так и сидит. Вот. Видно, нет? Сейчас я не вижу. Вон там собака, он в будку залезла. Тогда лазим. Что-то в ботинок попала. Шея в носок. А точнее, так. Открывайте, давайте! Ру. Не, могу за второй заход точно все принесу. А на шашлык когда будем? Будем разжевать? Потом разожжем. Давай вместе с пакетом сжигай. Ну что ты в пакет ни хрена не положил? Да потому что туда не умещалось.